Вырезала? Да. Теперь давай проверять, как она балансирует. Пальчик свой готовь, любой пальчик. Так, мы сейчас птичку тебе на пальчик посадим. Разверни пальчик вот так. Ага. И отпускаю. О! Держится птица и не падает. Ничего себе. Ну-ка встань. Вставай на ножки. Не грохнется птица? Ну-ка покажи. Не падает? Сама сделала. Давай на нос посадим. Будет сидеть интересно или нет? Не хочу. А куда еще можно ее посадить? О, вот сюда. А тут крылья будут мешать. Давай пальчик еще. Другой пальчик давай. Давай другой пальчик проверим. Любой пальчик. Разворачивай ручку. Разверни, переверни. Та-да! Молодец, сама вырезала, сама сделала. Умница.